Это у нас, так как 21 век на носу, 20-е десятилетие, скажем так, распространяется очень сильно Type-C, а кабелей micro-USB у нас навалом. Вот заказал такие переходники с micro-USB на Type-C. Ну, качество, скажем так, среднее. Пропускает не больше 1 ампера. Если кабель хороший, то весь затык будет именно в самом переходнике. Больше 1 ампера зарядку не дает, не пропускает. Тестировано вот этим. Вот этим тестировал. Так, на этом все.